В 19-й денек заходи на огонек. Приветик! Сегодня мы рисуем масляной пастелью Малевич все в том же альбомчике от Сонет. Набрасываю голубым мелком наш будущий костерок, возле которого я грелась однажды зимним вечером на природе. Показала деревья на заднем фоне. И закрасила снег легким слоем. А также прошлась между деревьями. Слегка растушевала. И желтым отметила огонек. Фиолетовым закрасила деревья и слегка накидала на фон. Растушевала. И небрежно прошлась темно-серым. Голубым намекнула на снег, который обнял наши деревья. И немного набросала на фон. Показала, где начинается углубление. И над верхней частью прошлась белым мелком. Добавила на фон, на деревья. Где-то показываю сильнее, где-то слабее, регулируя нажим. Телесным, который как персиковый, прошлась по снегу на переднем плане. Оттенком охра светлое нарисовала деревянные доски в костре. И добавила оранжевый в наш огонек. Показала язычки пламени. И прошлась телесным, немного смягчая пламя. Фиолетовым показала тени вокруг костра и лучше обозначила плоскости. Смягчила голубым. Набросала на сугробики.
Добавила возле костра и прошлась сверху белым, делая слой плотнее. Немного по бокам. И чуть-чуть на задний фон. Темно-серым показываю обгоревшие дрова, стараясь оставлять места для огня. Добавила легких теней темно-синим. И немного на задний фон. Намекаю на деревья. На тени. Еще несколько пятен голубым. И местами на передний план. Добавила яркие лимонные оттенки на наше пламя. И аккуратно прошлась оранжевым, намекая на огоньки между дров. Еще светло-желтого. Чуть-чуть телесного. Добавила розоватый оттенок, что называется кармин. И слегка растушевала наш огонек. Небольшие желтые акценты. Слегка прошлась белым между фоном и костром, там, где показалось, что разводы лишние. И на самом огоньке заиграли белые блики. Местами добавила черный на дрова.
Немного теней синим цветом возле костра. Выделила сугробики. Слегка раскидала вокруг желтые оттенки костра на снегу и нежные телесно-персиковые моменты вокруг. Чуть-чуть оранжевый для живописности. Телесный. Посильнее прошлась голубым на нашем переднем плане. Отрывисто, сильным нажимом накидала белый цвет. Выделяю сугробики, смягчаю. И голубым подправила моменты возле костра. Чуть-чуть добавила на дрова, делая их интереснее и позволяя лучше вписаться в пространство. Но мне захотелось еще немного черного, что не обязательно. Голубой на фон. Темно-серым побольше выделила задние деревья. Просто намеки и пятнышки. Вот такой костер получился. Спасибо за просмотр и приятного творчества!